Всем привет! Вот приехал на обед, хочу вам познакомить с этим угловым камином. Что он из себя представляет и какие здесь ошибки. Заказчица позвонила, сказала то, что камин сделали где-то месяц назад. Вот, она топила его и где-то через топки 3-4 почувствовала гарь, запах тления дерева. Вот можно посмотреть, увидеть, что в углу копоть, в углу копоть, также и в этом углу по стене полностью копоть. Внутри у нас оцинкованная труба голая, что нельзя делать, и минерит по стене. Между минеритом щель в палец и проклеена скотчем. Сверху у нас, так как заметили, нету конвектора, отсекающего потолок, что мы исправим. Здесь у нас утеплитель. Здесь у нас, вот он, можно сказать, косяк печника. Можно было бы вплотную это сдвинуть, но он не сдвинул, проклеил скотчем. И весь жар, получается, у нас проходил вот в такую щель. Вот она вся копоть. Здесь придется полностью разбирать короб и переделывать его. Заменить трубу на сэндвич. Сделать изоляцию по стенам. Сделать конвектор. В конвекторе сделаем решетки. Здесь сделаем решетки. С другой стороны тоже решетку сделаем. И уже будет камин у нас работать и функционировать. Вот так вот. Дальше покажу, как и с чего я буду это все переделывать.